В эфире телеканала Бтб выпуск новостей в студии Светлана Шевченко. Промедление с подсчетом голосов негативно влияет на предварительную оценку выборов как одних из самых прозрачных и честных. Об этом заявил президент Украины Петр Порошенко на совещании по ситуации с подсчетом голосов. В нем приняли участие председатель Верховной Рады Александр Турчинов, премьер-министр Арсений Яценюк, председатель Центральной избирательной комиссии Михаил Ахиндовский, генпрокурор Виталий Ярема, а также глава МВД Арсановаков и глава СБУ Валентина Леваченко. Проблемным остается 59-й округ в Донецкой области. Подробнее об этом расскажет наш корреспондент Наталья Пругар. Она продолжает свою работу в ЦИК. Наталья, здравствуй. Что тебе известно к этому часу? Светлана, буквально несколько минут назад на вечернем заседании перед Центрисбиркомом выступил один из кандидатов на победу в этом же проблемном 59 округе, кандидат в депутаты по мажоритарке Сергей Сашков. Он обратился к председателю ЦИК с обращением, чтобы перенести комиссию в Киев. Но Михаил Ахиндовский сказал, что все-таки надеется, что установить результаты выборов удастся на месте, поскольку этим вопросом уже занимались на высоком государственном уровне. И вот что по этому поводу сказал президент, предлагаю послушать. Мы вчера сделали короткие консультации. Были короткие консультации с премьер-министром, председателем Верховной Рады о ходе избирательных событий. Первые оценки выборов, которые преподнесли как одни из самых прозрачных и честных после президентских выборов. Одни из наиболее позориших, одни из наиболее там, честных после президентских выборов, которые также все отмечали, что были близко организованы. А их также отмечали как хорошо организованные, сегодня настолько под огромным риском. Уже, я так понимаю, почти 10 дней после выборов и несколько десятков участков на 59 округе уже с понедельника до четверга удерживают завершение всего электронного подсчета голосов. Я абсолютно уверен, что это Я, недопустимо. Твердое переконание, что это неприпустимо. По данным некоторых СМИ, а также эту информацию сегодня нам подтвердил и кандидат в депутаты по мажоритарке от 59 округа Сергей Сашков, то, что действительно этот округ с вечера понедельника блокируют неизвестные люди, а также есть информация, что на соседних домах якобы видели даже э, снайперов. Ну и в ЦИК всю надежду возлагают на правоохранительные органы. И собственно, что по этому поводу сказал председатель ЦИК? Михаила Хиндовский, предлагаю послушать. Работа окружной избирательной комиссии до сих пор заблокирована. Мы надеемся, что благодаря усилиям коллег из МВД и Службы безопасности Украины в ближайшее время уже сегодня окружная избирательная комиссия сможет работать без внешнего давления. Принять протоколы тех 19 участковых избирательных комиссий, которые им осталось принять для того, чтобы подвести итоги голосования по общегосударственному многомандатному округу. Вместе с тем в Министерстве внутренних дел, говорят, усилили охрану и надеются, что уже сегодня к вечеру начнется подсчет голосов и устанавливать результаты, по словам министра внутренних дел Арсена Авакова, будут, будет так называемый старый состав комиссии. Сидит та, которая подчиняется и которая вызнает легитимные ЦВК. В холле здания сидят, сидит комиссия Которая считает, что она легитимна, бывшие члены комиссии. Бывшие члены комиссии. И, и, и те, и другие ожидают э, некое решение суда. Э, мы приняли решение, что не дожидаясь э, вердикта суда, так как есть трактовка ЦВК, что действующая комиссия полномочна сейчас в эти минуты продолжается вечернее заседание Центр избиркома, где, напомню, оглашают имена победителей по мажоритарке и их фамилии. Я вам расскажу уже в нашем следующем выпуске, так что не пропустите. Светлана. Спасибо, Наталья. Ждем результатов заседания. Я напомню, на прямом включении с ЦИК была наш корреспондент Наталья Пругар. Первое заседание Верховной Рады восьмого созыва может состояться 1 декабря. Об этом заявил вице-премьер-министр Владимир Гройсман на встрече с представителями Европейской бизнес-ассоциации. К этому времени необходимо подготовить коалиционное соглашение. Более того, до формирования нового правительства перед каждым министром необходимо поставить четкие задачи. В коалиционном соглашении необходимо зафиксировать конкретные сроки реализации реформ. Разработкой документа занимаются семь рабочих групп. Угода коалиционная будет основой плану уряду на Коалиционное соглашение будет основой плана действий правительства на один год. Так предусмотрено законодательством, но коалиционное соглашение может быть и шире, на среднесрочную перспективу. Там есть 13 блоков, которые мы сегодня обсуждаем. Их может быть и 15. И если вы увидели этот проект соглашения, который мы опубликовали для общего обсуждения, там написано, что этот материал для обсуждения. Мы интерактивны и хотим получить обратную связь от украинского общества и бизнеса. Служба безопасности Украины открыла уголовное производство по факту взрыва на школьном стадионе в Донецке. Об этом сообщил спикер инфоцентра СНБ Андрей Лысенко. Взрыв унес в жизни двух подростков и еще четверо получили ранения. По оперативным данным, снаряд прилетел из направления города Макеевка, в котором находятся террористические группировки. Андрей Лысенко напомнил, что украинская сторона неоднократно указывала на то, что боевики обстреливают из артиллерии жилые кварталы, пытаясь создать провокации, чтобы обвинить в этом украинских военных. И этот случай является одним из таких примеров. Мы уже неодноразово поведомляли про то, что террористы... Мы уже неоднократно сообщали, что террористы обстреливают жилые кварталы, пытаясь показать, что это делают именно украинские войска. И такими провокациями налаштовать местного населения против самых силовиков Украины. И такими провокациями настроить местное население против силовиков Украины. Но вчерашний случай настолько наглый, россияне сразу почувствовали, что это такое. Поскольку там сразу появилась российская группа, которая ждала. Это была спланированная акция. Там сразу российская группа. Она там уже была. Они ждали. То есть это была акция. Снаряд, упавший на стадионе 63-й школы в Донецке, был выпущен с территории, контролируемой боевиками ДНР. Об этом сообщил спикер украинского МИД Евгений Перебейнис. Он ссылается на фото доказательства, которые подтверждают, что стреляли боевики из района Макеевки. По скриншотам с места событий восстановили траекторию полета снаряда. На кадрах видно, снаряд прогнул забор стадиона вовнутрь. Если восстановить траекторию полета на спутниковой карте, получается, что снаряд летел со стороны Макеевки. Этот населенный пункт находится под контролем террористов. Напомню, министр иностранных дел Украины Павел Климкин призвал ОБСЕ направить наблюдателей на место гибели детей, чтобы расследовать происшествие. В спецмиссии сообщили, что уже приступили к проверке информации об обстреле школы. И тем временем в Донецке сохраняется крайне сложная обстановка. В городе идут боевые действия, сообщает пресс-служба Горсовета. Во всех районах Донецка слышны залпы и взрывы. Несмотря на это, воду в городе дают в полном объеме. За минувшие сутки коммунальщики устранили 62 повреждения на сетях водоснабжения. И, как сообщалось ранее, на утро из-за боевых действий оставались обесточенными две котельные в Куйбышевском районе. Без центрального отопления 48 жилых домов. Без электроэнергии были жители поселка Трудовское более тысячи частных домов поселка Октябрьский. В зоне антитеррористической операции в результате обстрелов погибли трое украинских военнослужащих и еще четверо ранены, сообщает пресс-центр АТО. Боевики прицельным огнем обстреливают Донецкий аэропорты из пушек Рапира. Минувшей ночью боевики 15 раз обстреляли наши позиции. Как сообщают в пресс-центре операции, из градов обстреляли подразделения украинских военных вблизи поселка Горная и Золотое Луганской области. И неоднократно обстреливались позиции возле Дебальцева и Горловки в Донецкой области. В Донецк прибыла артиллерийская группа российско-террористических войск. Привезли 12 ГАУ без разного калибра. Орудийные расчеты сопровождают российские специалисты. В городе Счастье, Луганской области, находится смешанная батальонная группа российской армии. Она включает до 50 единиц бронетехники. Небольшие тактические группы российских десантников переброшены на север Луганской области. В районе населенных пунктов Ламаха и Пески активизировались диверсионные разведгруппы. На Дебальцевском плацдарме российские казаки пытались прорвать украинскую оборону, чтобы выйти на юго-западное направление. В этих боях уничтожены две группы диверсантов. Двоих боевиков захватили в плен. Возле поселка Фрунзе украинская артиллерия уничтожила два минометных расчета противника. В Подмосковье перевели в боевую готовность части военно-транспортной авиации. Об этом сообщили в СНБО. Это предполагает возможность оперативной доставки самолетами Ил-76 дополнительных подразделений военной техники к границе с Украиной. Также в СНБО подтвердили слова руководителя Центра военно-политических исследований Дмитрия Томчука, который сообщил, что на территории Украины было переброшено около 60 единиц техники со стороны Федерации. Въезжающим и выезжающим из зоны АТО гражданам Украины в контрольно-пропускных пунктах нужно предъявить документ, удостоверяющий личность, сообщают в Госпогранслужбе Украины. Таким документом может быть паспорт гражданина нашей страны, загранпаспорт, дипломатический или служебный паспорт, временное удостоверение гражданина Украины при наличии детей обязательно иметь при себе свидетельство о рождении ребенка. Иностранцы и лица без гражданства, следующие в некоторые районы Донецкой и Луганской областей, будут направляться в фильтрационные пункты для выяснения цели пребывания. У них должны быть с собой документы в виде паспорта, соответствующие визы или вида на проживание в Украине. Инфляция в Украине в октябре 2014 года замедлилась до 2,4% по сравнению с сентябрем, когда эта цифра была 2,9%. Об этом сообщили в Государственной службе статистики. В целом же с начала текущего года потребительские цены в стране выросли на 19%, как и прогнозировало правительство. В рамках проведения Всеукраинской недели финансовой грамотности Национальный банк Украины объявляет онлайн-викторину. Стартует она сегодня и продлится до 17 ноября. Стать участником может каждый гражданин Украины. Победителями признают троих участников, которые первыми правильно ответят на все вопросы. Они получат памятные подарки. Результаты викторины будут обнародованы ориентировочно 20 ноября на официальном интернет-представительстве Национального банка Украины. Надсовет по вопросам телевидения и радиовещания планирует разработать новый план развития телерадиоинформационного пространства. Об этом сообщил глава надсовета Юрий Артеменко. Речь идет о внесении положения об общественном телевидении и создании национальной FM-сети. Также, по его словам, в план включат периоды отключения аналогового сигнала телевещания в Украине. При разработке документа надсовет будет привлекать общественные организации и европейских экспертов. Была дискуссия между членами нацсовета, хватит ли внести изменения в действующий план развития или разработать свой. И члены надсовета решили, что нужно делать свой, не тот, который был утвержден предыдущим составом надсовета, а свой план развития, вносить свое видение и, соответственно, отвечать за этот план. Американский банк Морган Стэнли отказался продавать бизнес, интересующий Роснефть. Как указано в отчете банка, он исключил нефтетрейдинговое подразделение, переговоры о покупке которого вела Роснефть, из категории активов, выставленных на продажу. Поскольку Министерство финансов США в апреле добавило президента Роснефти Игоря Сечина в санкционный список. Переговоры о приобретении международного нефтетрейдингового бизнеса Морган Стэнли велись с конца прошлого года. Далее в эфире смотрите программу Национальный интерес. Гость студии Татьяна Попова, медиаэксперт, проанализирует, как противодействовать антиукраинской пропаганде России. Оставайтесь с нами и смотрите финансовую информацию.